Всем привет, меня зовут Алена, и как вы уже написали в комментариях свои вызовы, я решила снять второй выпуск «Вызов принят», то есть слабо. И давайте начнем. Первых два вызова мне написала Мария Луговских. Она мне написала, чтобы я положила руку, я точно не помню, или в морозилку, или в холодильник, и продержала там 5 минут свою руку. Я сделаю это чуть попроще, 1 минуту. Я думаю, все будет окей. Второй вызов тоже от нее, это выпить литр воды. Третий вызов это... Нет, это не от нее, это от Сони Калайды. Съесть какао. Ладно, я надеюсь, будет все в порядке. И последний вызов, который я придумала сама, то есть как бы мне это никто не писал, это не дышать 30 секунд. И давайте начнем. Поехали. Это холодильник. Как вы догадались, что я сейчас буду ложить руку в морозильник. Вот так. Вот такие у меня делишки. Простите. Фух. Надеюсь, вам не надо это обрезать. Потому что подумайте, что это мухлёж. Нет, я так могу обрезать, но вы не поверите. Боже, как же холодно. Это вообще. У меня аж рука вся дрожит. В принципе, нормальненько. Сейчас попробуем, что у меня будет через 1 минуту. У меня уже рука устала. Думаю, что со мной все будет нормально. О боже, как это... О боже, давайте еще 30 секунд. Как это больно вот вообще. Ничего больнее не делала, если честно. Все, я думаю, достаточно. Что у меня с рукой? Она у меня вся холодная, ну ладно, надеюсь, красного ничего не будет, хотя я уже ошибаюсь. Ладно, вызов принят. Второй вызов, как вы поняли, что это будет что-то связанное с водой, это выпить литр воды. У меня здесь стоит такая кружка, она плоская, там даже больше литра, хотя я сомневаюсь, ну да ладно. Начнем. 1, 2, 3. Я уже ненавижу воду. Вызов принят. Фух, это меня аж тошнит. Фух. Вызов принят, короче, и у меня сейчас рука красненькая чуть. Да. Вообще, я теперь не буду любить воду. Конечно. Короче, ладно, вызов принят, я уже это 150 раз сказала. Вызов это съесть какао. Это, короче, порошок. Да. И тут написано, что тут витаминов и минеральных веществ есть. Они есть. Да. Скорее всего, да. Просто тут отрезано. Короче, вот так. Начнем. У меня вот такой какао, я думаю, без разницы какой, но это порошок. Да. Думаю, это не страшно. Надеюсь. Хотя я это уже пробовала, так что надеюсь, что будет все окей. Знаете что? Зачем я ложку взяла? Знаете что? Когда я пыталась снимать это видео, у меня здесь лежит ложка. Что? Хорошо. Уберем ее. Возьмем мою хорошую, качественную.
боже, куда я столько набрала? Достаточно. Ну, короче, вот столько набрала. Вот. Не страшненько. Ну ладно. 1, 2, 3. Hmm. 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 Кстати, нормально попался. И ложка осталась чистая. Это что та. Вызов принят. Вы сейчас посмотрели на мои зубки, да? Все. Нет, ну, в принципе, они сейчас не в шоколаде. Когда я вам вот так это показывала, тогда они были в шоколаде. Вызов принят. И последний на сегодня вызов. Это не дышать ровно 30 секунд. Давайте начнем. У меня есть, короче, электронная книга, и я буду по ней, так как у меня секундомер на телефоне. Я сейчас на него снимаю. Качество, конечно, не очень, но у меня, в принципе, эти светильники идут сюда, падают свет сюда. Раз, два. Я после какао не отойду. Раз, два, три. Не могу. 20 секунд. Фух. Давайте еще раз. Вот даже кто не верит, вот. Доказательство. One. Так, снимем. Фух. Надо надышаться воздухом. И, кстати, я вам в каком-то из видео, по-моему, Nice Vlog, я сказала, что у меня нет обоев, то есть я не могу снять рум-тум. Ну, короче, я придумала, если вы не против, чтобы я сняла рум-тум без двери, без обоев. Если вам интересна моя комната, в принципе, там ничего сверхъестественного нету, то пальчики вверх и пишите в комментариях, что вы это видео хотите. Давайте. Раз, два, три. Почему они так мало идут? Да, я это сделала. Я ни одного раза не дыхнула, разве что сказала. И я, знаете, что сказала? Я сказала, почему они так мало идут, что ли? Ну, короче, они медленно идут. Как бы давайте еще раз, если вы мне не верите. Уже 34. Раз, два, три. Да. Фух. Все. Надеюсь, что это было честно. Ну, короче, 30 секунд. 63. Нормально. Ну, короче, вот так. Вызов принят. Нормальненько, да? Давайте я еще сделаю 20 секунд, чтобы это было точно-точно причестно. 20 секунд еще. Засека. Раз, два, три.
Все, 20 секунд. Все, это теперь точно было честно-причестно. Вызов принят. Итак, это было все мое видео. Если оно вам понравилось, то поставьте пальчик вверх и подписывайтесь внизу на моем канале. Если вы же не подписаны, и да, как я и сказала, может быть, будет трум-тум, если вы поставите пальчик вверх и напишите в комментариях, что вы это видео хотите. Всем пока, я всех очень сильно люблю.